Всем доброе утро! Сегодня у меня запланирована поездка в город Алапаевск. В этом ролике отправлюсь в город Алапаевск в тяжелые погодные условия. Поеду в снегопад, покажу обстановки на трассе Реж-Алапаевск и расскажу, сколько можно заработать на маленькой машинке каблук за 340 километров пробега. Поеду в снежную погоду. Резко вчера было сухо, ни снега, ничего не обещали. И на утро вот такой вот попадос. Но хорошо, что у меня зимняя резина. Не зря я ее все-таки поставил заранее, пораньше. И теперь я поеду уверенно. Я договорился с заказчиком забрать груз в 8 утра со вторчермета. Будем загружать какие-то мешки. Общий вес на 150 килограммов. Общее расстояние получится 320 километров. И за это расстояние я заработаю 7000 рублей. Прогреваю машину и отправляюсь забирать груз. Всем желаю приятного просмотра. Я уже в салоне своего автомобиля. Двигатель быстро нагрелся с помощью Webasto. В Webasto у меня установлена кнопочка сбоку. Нужно отключить, нажимаешь, Webasto отключается. Также она может отключаться сама, когда температура достигает 80 градусов. Почему не включаю заранее Webasto? Потому что пока что еще не поставил туда симку и звонить не могу. Нужно будет поставить туда сим-карту. Дома сидишь, чай пьешь, кофе пьешь. Чик, позвонил на Webasto, двигатель прогрелся, пришел, запустился и сразу поехал. Минус 5 градусов, время 7 часов 49 минут. До погрузки нам ехать 19 минут, 6 километров. Загрузился товаром, совсем немного строительного материала. Все произошло быстро. Человек меня ждал. Почему люблю частные заказы? Потому что звонишь, уезжаешь. Да, все, вас жду. Загрузочку произведем максимально быстро и аккуратненько. А повезу я весь этот строительный материал в храм. Строится новый храм в Алапаевске. Или реставрируется, я так и не понял. Едем на улицу Береговую, улицу 1А. 169 километров, 2 часа 55 минут по Яндексу. Потому что в городе уже большие пробки в связи вот с такой вот снежной погодой. В снежную погоду работать удовольствие, катишься так атмосферно. Резина хорошо держит, проверил, попробовал по тормозам дать, резко держит, даже вот на таком снегу, который не укатанный, ничего, чик, по тормозам и машина резко останавливается. Резиной доволен. Кардиан Snow Cross 2 резина стоит. Такая вот, ну, новая резина 24 года, поэтому держит хорошо. Также бокс на крыше, в боксе у меня все инструменты, в случае чего, насос, компрессор. Сейчас у меня еще и загрузили зад, поэтому нигде кидать ничего не будет. Зад к дороге прижимает новая зимняя резина Кардиан Snow Cross 2. И любой снег, не снег, мне без разницы. Поэтому еду в Алапаевск спокойно, а не как в прошлый раз поехал в такую же погоду на летней резине. Буду объезжать по Екаду, потому что в городе стоят большие-большие пробки. Еду по улице Щербакова в направлении Челябинского тракта с ворота на Екат. Екатеринбургская кольцевая автодорога. Но на улице прямо очень атмосферно. Идем, мужики, потихонечку. Перед такой дальней дорогой лучше заправиться и ехать с полным баком, не переживая. Поэтому там Газпром есть на выезде с Челябинского тракта. Будем заезжать и заправлять полные баки. Загорелась индикация топлива. Самое аккуратное еще на съездах, потому что начнешь оттормаживаться, тут может лед под снегом быть, заносит русский ветер. Заправил автомобиль на 3300 рублей. Не понимаю тех людей, которые берут кофе на станции заправки. Я вот так вот отъезжаю, и только после этого иду наливать себе кофе для того, чтобы у других время не занимать. Ну все, теперь точно полностью готов к дальней дороге. Заряжена машина топливом дизельным. И я сейчас тоже буду заряжаться. Взял себе кофе большого размера по стоимости 249 рублей G-Drive кофе. Посыпал немножечко корицы. Теперь ехать вообще одно удовольствие. Выезжаю на Екат. Тут обочина вообще вся в снегу. Самое главное сюда не нарываться, иначе можно даже застрять. Стараюсь держаться в колее. Направление Нижний Тагил, Тюмень. Небольшая пробка скопилась, но мы, как говорится, на новой зимней резине, поэтому можем и по снегу гари дать. И все, и пошли на обгон. Вот так вот нужно работать на новой зимней резине, уверенно, не спеша, не торопясь.
по снегу объезжаем. В такую погоду ездить на дальние расстояния тяжело, потому что скапливаются пробки из-за непогоды. Эй, зимняя музыка, мужики. А знаете, что значит зимняя музыка? Это зимнее настроение, зимняя атмосфера и чувство, что скоро ты поедешь в город Москву зарабатывать бешеные деньги. С 28 ноября, а до 28 ноября у нас осталось еще совсем немножко, буквально 2 недели, 3 недели, я отправляюсь в Москву в такой снегопад работать в Яндекс.Грузовой. Буду работать по 12, по 14 часов каждый день без выходных и показывать вам свои результаты, которые получится сделать в городе Москва. Цель 300 тысяч за месяц и закрыть кредит на этот автомобиль, потому что за Renault Kangoo мне осталось платить еще 330 тысяч рублей. И уже в следующем году работать без кредитов и долгов. Время уже 10 часов 12 минут, и только сейчас я начинаю выезжать с пробки. В пробке пронаходился где-то около 40-50 минут, просто все стояло по ИКАДу, по всему ИКАДу стоит и почти не движется. Поэтому приедем мы в Алапаевск только к 12 часам. Налево Нижний Тагил, направо Реж. Съезд. Поверните направо. Рижевской тракт пустой, машин очень мало. Полоса свободна, вот слева обочина, и между двух полос очень много снега, поэтому буду ехать со скоростью 80-90. В общем, рисковать не буду. Нету смысла куда-то торопиться. Пропустил пешехода, все как полагается. Как говорится, трасса не трасса, но пропускать пешеходов нужно. Пропустил и гоним дальше. Снежок усиливается. Такая вот сказка зимняя. Парк «Богатый курьер» – один из самых крупнейших парков в доставке. Плюсы работы у них. Очень низкая комиссия, моментальный вывод средств, реально работающая техподдержка, которая быстро отвечает и решает возникшие вопросы. Также у «Богатого курьера» есть 2 отличительные черты. Первое – это чаты, где опытные курьеры вашего города помогают новичкам полезными лайфхаками для увеличения заработка. Второе отличие – постоянные турниры для курьеров с розыгрышами денег. Для этого нужно зарегистрироваться в их парке и выполнить хотя бы один заказ. Но чем больше вы заказов выполните, тем выше шанс выиграть. Также у них есть свой YouTube-канал, на котором выходит много полезного и интересного контента для курьеров. Все ссылки оставил в описании. Переходите в бота или пишите по номеру телефона и подключайтесь к парку. Промокод Степан Банных даст вам 3 дня без комиссии. Экипаж ДПС дежурит. Так, поморгаем. Чик-чик. Газолист идет, тоже подскажем. Газончик идет, давай тоже поморгаем. Что там экипаж ДПС, все, рукой махнул, говорит спасибо. Уважение нужно на дороге проявлять. Как говорится, оповещать других участников движения, чтобы аккуратненько ехали. Впереди стоит экипаж. Вот такая вот обстановка. Снова остановился на Газпроме. Показать вам погодку. Снег сыпет, сыпет, не останавливаясь. И будет сыпать еще целый день. В прошлый раз именно на этом месте останавливался, когда ехал на летней резине. Там он спускал давление в колесах. Сейчас уже на зиме можно будет спокойно двигаться. Остановился проверить просто обстановку. Ремонтные работы производят. Устанавливают ограждения, барьеры, для того, чтобы снегопад туда не вылетел. Судьба решает за нас. По этой трассе очень много экипажей ДПС стоит, едет навстречу. Вот впереди идет Ford Focus. Как только обгон разрешен, Ford Focus газу добавляет, идет там 90-100. Как только обгон запрещен, появляется знак. Он начинает снижать 70-60. Скорее всего, там внутри камера стоит, либо где-то впереди ДПС и ждут, вот пока так кто-то обгонит. Потом покажут видеофиксацию с фокуса. Проезжаю мост через реку Быструю. Этот мост в очень плачевном состоянии. Пришлось снизить скорость до 30 км в час для того, чтобы не разбить машину на ямах. Идут машины снегоуборочные.
посыпают песком. Молодцы, аккуратненько. Все четко теперь будет. Да, я танцую, женщина, я танцую. Идем 130, скорость, машина плывет. Сказка, мужики. Дальняя дорога манит. Заезжаем в Алапаевский район. Опять пошел снег, пурга. В пургу тяжелее ехать. От машин очень много снега летит и видимость ухудшается. К примеру, идет встречка без габаритов. Начинаешь обгонять, а ее даже не видно. Так что в такую погоду включайте габариты, противотуманные огни, если у вас есть на машине. А если нет, то тогда ближний свет. Чтобы было хорошо видно и безопасно можно было двигаться. Ну что, пойдем на обгон. Историю впереди не видно, но будем пробовать. Пусто. Ускорение на Renault Kangoo 110 дали. И в правую полосу. Чик, все, и полетели. Эй, мужики, идем по снежному полю. Эй, поля кругом. Этого будем обгонять. А давай тоже обгоним. 130 идем. 130, обогнали Шкоду Rapid и катимся дальше, мужики. Renault Kangoo быстрее всех с грузом. А все почему? Потому что груз прижимает к дороге, и Renault Kangoo плывет как корабль, без остановок. Только давай ей, Гарри, даешь, она плывет. Эй. Сейчас будем еще один обгон производить. Смотрим, машина идет. Так, что там, фура? Фура идет, тоже нельзя обгонять. Ожидаем, в общем. Ожидаем, пока полоса освободится, и будем производить обгон грузовой машины. Очень много снега, вот там фура идет, а ее особо не видно. То есть нужно быть предельно аккуратным. Еще одна фура. Трафик перед Алапаевском увеличился, больше машин стало. Пошли на обгон, газу даем. Поворотник влево. 120. Обогнали и уходим тихонечко вправо. Все, спокойненько. Произвели аккуратный, неторопливый обгон. Турбина дует хорошо. Только газу нажимаешь, она раскочегарилась и выстреливает. Турбина хорошо, с турбиной дизель очень хорошо идет. Заехал в город Алапаевск. До точки разгрузки осталось 7 минут. Сейчас время 12 часов. Я загружался в 8:30. Получается, что 3,5 часа я ехал до сюда. Очень долгая поездка получилась, на час дольше, чем я планировал. Стадион центральный. Река Нейва. Проезжаю. И вот в этот храм, который стоит на реке Нейва, строится, я буду разгружать товар. Алапаевск 385 лет. Царские дни в Алапаевске. Довольно скользко, начинаешь страгиваться, и резина шлифует, хоть и зимняя. Подъехал к храму, сказали, что охранника предупредили, и он должен не открыть ворота, главное для разгрузки. Заезжаем. Охранник стоит, сейчас должен открыть. За ворота все-таки нас не пустили, сказали, что можно будет только у ворот разгрузиться. Все, мужики в футболках потихонечку начали этот груз выносить из машины. Вез, получается, белый клей для керамогранита, для плитки и латексную добавку. Также краска по 5 килограммов. То есть общий вес был где-то около 150 килограммов я вез.
Этим заказом полностью доволен. По времени, конечно, чуть больше потратил на него, чем рассчитывал. Расход топлива получился 6-6,5 литров по трассе из-за того, что холодно, там где-то местами буксуешь, поэтому расход чуть повыше зимой. Еще и с учетом того, что в автобоксе постоянное сопротивление на скорости 120-130 идет. Сделал благое дело, еще и немножко денег заработал. Помог строить храм, так сказать, на улице Береговой 1А. Тоже внес какой-то свой вклад в строительство. Также нужно будет еще документы подписать. Скинул, говорит, доки пусть подпишут. Встретимся, заберу у тебя. Ок, хорошо, документы подпишем. Вот такие мне документы отправитель выдал. Мужики, кстати, что-то перестали ходить. Уже минут их 5-10 нету. Просто никто не ходит, не разгружает. Видимо, замерзли. Тут все данные. Сколько товар стоит. Итого сумма общая 92 645 рублей. Организация транспортных услуг вышла на 8750 рублей. Мне данный заказ за 7000 дали, но доставка стоит 8750. Получается 1750 рублей отдаю комиссии человеку. Теперь мне предстоит обратный путь домой. Столько же, 153 километра по Яндексу. Но я уже с Алапаевска выехал. Время 12 часов 30 минут. Буду в городе Екатеринбург 14 часов 37 минут. До 3 часов все дела сделал, 7000 рублей на карман положил. Я считаю, вполне неплохой заказ. Хочешь узнать больше про автомобиль, про работу в доставке или просто интересно посмотреть на мою жизнь? Тогда подписывайся на мой телеграм-канал. Все актуальные новости именно там. Также можешь задать мне любой вопрос, который тебя интересует. Ссылки оставил в описании или можешь перейти по QR-коду. Средний расход топлива получился 6,6 литров на 100 километров. Но это с учетом того, что где-то приходилось буксовать по городу, где-то резкие ускорения, кофр сверху стоит на крыше, который тоже большое сопротивление, расход повышается где-то на 1 литр. На топливо у меня уйдет на солярку где-то около 20 литров, 20, но может 21 литр в обе стороны у меня уйдет. Солярка стоит почти 70 рублей, поэтому 1400-1500 рублей можно с этой суммы вычесть. Итого чистыми у меня остается на кармане 5500 рублей за 5-6 часов работы, за 5-6 часов дороги. Брали бы вы такие дальние заказы или нет? И опять иду на обгон. Ах, мужики, Рено Канго как хорошо идет. Турбина шепчет, дизелек идет. 120 смело. Давно стерегу тебя творчеством, так как было 20, стало 30. Не искали море. Тут день сурка, каждый божий день. Легкий темный став разбудил эту тягу к воде. Будешь на устах или же пах, будешь на дне. Те, которые бежали за ветром, будто звери. Одно выстрелу, я хотел тебя спасти. В попыхах найти хоть что-то чистое. День за днем раздувал огонь в этих куплетах. Говори мне что угодно, один я весь на нервах. На поворотах подсыпали песочка на опасных участках. Молодцы дорожники. Где какие-то повороты, спуски, подъемы. Так, на 4-ю. Оп. Все в песке, сказка. На полях еще стоги с сеном стоят. Почему-то не убирают, хотя уже ноябрь. Очень много и очень красиво это все дело смотрится. Загадочно. Такая вот пустынная зимняя дорога. Листья у деревьев опали, дует снег, идет ветер сильный. Просто сказка. Еду и наслаждаюсь. Очень атмосферно. Обгон совершил. Сказка. Идем 130. На обратную дорогу без груза машинка еще легче полетела. Сейчас буду проезжать реку Реж. Вот она, река Реж идет. Очень красиво. А слева вот этот камень большой, это памятник. Туда можно подъезжать, смотреть и наслаждаться видами.
что идем на обгон. Машина идет, не будем рисковать, лучше расстояние выдержать побольше. Ждешь расстояние, машинка прошла, видишь много места, аккуратненько для маневра, тогда едешь. Потому что Renault Kangoo все равно не супер быстрое ускорение. Вот не видно, то есть, спасибо, брат, дальнобойщик подсказывает. Дальнобойщики подсказывают, помогают поворотниками. Но единственный нюанс, там знак обгон запрещен, дальше висит. Я давлю, не успеваю. Знаю, что полицейских много. Просто в топку, турбина прямо впритык успел обогнать. Ой, ведь я его так ждал. Впереди работает аварийная служба, посыпает песком, поэтому приходится скорость снижать. Она заняла всю правую полосу. Идет со скоростью где-то 30, нам нужно будет сейчас обогнать, обгон произвести. Минус, что там трафик просто беспрестанно идет по встречке, и тяжело будет найти момент, когда можно проскочить. Также начинается обгон запрещен, возможно, это уловка опять ГИБДД, то есть обгон запрещен, обгонять нельзя, а и специально выпустили вот эти машины. Обогнал, пожалуйста, 5 штрафа заплати или лишение прав. Если машины пойдут, я за ними, если нет, то буду двигаться так. Дождались знака «Обгон разрешен». Вот он, обгон разрешен, и сейчас будем стараться обойти. Из-за больших КАМАЗов не видно, что впереди творится. Есть машины, нет машин. Такая опасная история. Пробуем выйти на обгон. Я первый, кто рискнул. Не видно там, да, ничего. Есть машина, нет. Есть машина, идет, увидел фары. Прямо за КАМАЗами пристраиваемся, то есть рисковать никакого смысла нету. Сейчас вот машина пройдет, и мы пойдем за ней. Все, мы самые первые обошли всех. Дальше 130 полетим. Fire.